пришли к людям и крепко раз***ли их город. Мы никого сюда не звали. Раз — и ничего нема. На меня посмотрели все. Мне... Мне очень нравится воевать, но, честно сказать, строить нравится больше. Третья штурмовая, предложили помощи. Я очень благодарна. Очень благодарна. Мы с вами находимся сейчас в населенном пункте Изюм, который ваши коллеги, понятно, что тут таких старых военнослужащих нет, в хлам. Населенного пункта нет. Люди живут, ну, очень плохо. Может быть, некоторые хуже, чем вы живете сейчас в поэтому... Женевская конвенция нам позволяет вас задействовать на работах по восстановлению гражданской инфраструктуры. Но с вашего добровольного согласия. У меня к вам вопрос. На меня посмотрели все. То, что ты засыпаешь уже. Вы пришли к людям и крепко раз их город, их дом и так далее. У вас же тоже есть дома, города и так далее. Есть добровольцы, кто хотел бы участвовать в восстановлении, в первую очередь, пенсионерам? Все. Все, спасибо, мужчина. Все. Вот. Грабов, Ермес, Каспер, Черкес, Дилер, Шкет, Гвоздико, Чил, Белка, Старый, Громкий. Шифер, дырки, все наше, все палатанное, что здесь, что здесь, все было. Я уже заново его полностью забивал, чем было, можно было. Пластик лежал, и все, все дунец. Просто уже попереставлялось, а то все было такое. Если все будет хорошо, вести будете себя порядочно, все будем кормить и так далее и тому подобное, то всех будем задействовать. Там солнышко, хорошая погода, вот, непыльный труд и так далее. Ко мне вопросы есть? Нет, нет, нет. Будь ласка. Просто, просто учитывая нашу ситуацию, что мы военнопленные оккупанты, нас просто местные не забьют, если мы будем помогать полностью. Ну ты ж не сам будешь. Вам доверена важная миссия, лучше, чем ломать, всегда строить. Мне очень нравится воевать, но, честно сказать, строить нравится больше. Мой позывной батя, буду сразу разговаривать на вашем языке. Командир отдельного взвода. Поступила команда привлекать вас в ремонтники, отстраивание завала, то, что натворила ваша пи***шка. У меня есть ваши позывные из вашими профессиями. Так. Старый, кто такой старый? на крышу вряд ли залезешь, да, если восстанавливать крышу, или залезешь, если надо. Копать можешь, копать, рубать, носить. Все, садись. Газовый электросварщик, это EUSEL. Кто такой? ЕСУ. Варишь хорошо? Да. Ворота сможешь сварить? Так точно. Петли приварить? Да, Подходишь. Помощник Помощник надо или сам справиться, пособник? Понятно. Подходишь. Черкес. Я. Yeah. Черкес. Подходишь сразу. Губа. Yeah. Губа. Подходишь сразу. С крышами имели дело? С крышами, заборами. Имел, но больше... Высоты боишься? Высоты не боюсь. Значит, справишься, подходишь. Будешь помогать сварщику пособнику. Заборы, сварка, все, все Бэк. Бэк. Будивельник написано. Фасады можешь делать, например. Раствор мешать можешь? Да. Подходишь. Альпинист. Промышленный альпинист. Да. Все, то есть сделаешь. Высоты, значит, не боится точно, правильно? Подходишь. Води мебляр дилер. Дилер, Хорошо. Если мебляр, значит, грубо говоря, там скворечник сделать можешь. Подходишь. Питон. Будевельник широкого профиля. Я думаю, умеешь все, да? Деревянный. Забор сделать деревянный сможешь? Штафетник? так? И металлический смогу. Конечно. Я понял. Рулеткой можешь пользоваться, лазером и так далее. И всеми инструментами. Понятно. Подходишь. Камма. Написано просто будильник. Высоты боишься? Нет. Нет. На лесах сможешь работать? работать. Все. Подходишь. Гермес. Нет. Художник. Художник. Художник-декоратор. Красиво дрова сложить сможешь? Смогу. Подходишь. Подходишь. Вообще, вы э, согласны помогать, участвовать вообще в таких работах? Так Сколько тебе лет? 21. 21? Да. Позывной? Шкет. Шкет. Подходишь. Еще кто-то? Позывной? Каспа. Сколько тебе лет? 18. Молодой. Подходишь, будешь таскать. Раз молодой. Каспер, так? Да. Хорошо. Все. такой вопрос: хотите ли вы восстанавливать руины? Так точно. Так, точно. Все Все Не назову вас людьми, но тем не менее, так как и раньше проговаривали, будем работать на благо Украины по восстановлению разрушенных домов. По вашу живу або вашій страні. Всі готові допомагати і так є. так є, хорошо. На даному об'єкті ми будемо перекривати кришу. Кришу треба спочатку шифер, который надо зняти. Будемо працювати з двох сторон, з двох скатів. Знімаємо старий і будемо крить профнастилом. Все знайомі з профнести. Два чоловіка будуть наверху з однієї сторони, два чоловіка будуть наверху з іншої сторони. остальные будут на подсобе то есть принимать и подносить подавать понятно По -по -по. Забор пошли. Наша кто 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 задача, вот через этот плащочек, когда мы их врубили, да, вот между ними мы начинаем делать забор. Все, будете взаимозаменяться. Наша задача сделать это быстро, качественно. И вам хорошо на свежем воздухе, и... Разбирайтесь. Вы даже можете уже все начинать разбирать, пока мы приготовим инструмент. Да. Два человека, которые будут заниматься восстановлением э, забора. То есть это бетон, столбики и секции забора. И остальные три человека будут заниматься фасадом. То есть его надо сначала сорвать, новый сделать. Делаем все красиво, как для мамы. Всем понятно, все. Так, До 10 сентября мы жили, кажется, в оккупации при россиянах. Напали ни с того, ни с чего. Мы такого не понимаем. Ну это да, я знаю, я не первый раз это тоже строю вообще. Да, два метра. Тут метр двадцать калитка. Ну а это напрямую уйдет у нас. Глухой забор у нас получается. У нас тут идет. Бурин, нет. Наносить, клеить на нее. Полный штат не Последние несколько лет я снимаюсь элитные лестницы. Деревянные, металлические металл, каркасы. Ну, коттеджи там. Я так делаю, то есть выставляешь уровень, ну, на могли, там, на статик, И через стол смотришь, вот эту риску по глазу режет. И просто карандашом одну риску, или так бы там. Это будет база нулевая, как сказать. От нее уже рулетка, уши отмеряешь там что-то. понимаешь? Просто нуль отбиваешь базу себе для себя. Как удобно. Да ні, я их пустила. Дивись, тут у нас есть такий цирк интересный, сок що... у нас. А скільки дней у ну, нас будете продолжать за двух дней? Ну вы нас охраняете, а можу, закрити, залиши, мы пришли гулять. Все такая закрыла, чтобы. Пришлось закрытие. Все, пошло. Так, смотрите, у нас 6 бутылків очень сладкое воды. Нет, это уже хорошо. Да. Я готов с тобой работать. Да. Так мы курим. Работаем. Понимаешь? Возможно, когда-нибудь по телевизору покажут. Спросить ложки можно забрать. Зачем? зачем они нужны? там есть, попросишь, где да, принесу, поменяют, и не давай. В общем, тащи, чуть -чуть. Вообще с собой ничего отсюда. Даже пенопласт да. Вообще ничего. Давай, давай, давай. Все, Справедливість це є, я розумію все. Ми нікого життя не звали. Ми були в окупації, і нам прилетіло 10 штук, дві в кришу і вісім кругом. І от що спасіба нам відмовив місто відмовило. Спасибо вам, хлопці. Я ж кажу, от, це всім. Це вам дуже велика дяка, що ви взялися за таке дуже уклін вам, Хлопці, Ми, ми б не змогли. Ми два роки жили без вікон. Нам ось буквально перед вашим приїздом нам вікна зробили. Ми без вікон жили. У Нас вікна розбиті? Дякувати Богу, що допомогли. Це, це дуже ми, ми настільки ми, ми, ми не чекали. І оцей весь час, допустим, той, тій родині uh -huh. там три сина служать. Один без звісти пропав, він в нашому районі пропав. Він уже рік його немає. Один ранений, він на, на відновленні, один служить до сих пір. Мати одна. Батька немає. І оце це ви дуже велику їй, допустим, допомогу робите. Що Помогает изжечь. Просидел в этом блинчике. Как дурак с этой палкой я говорю, дайте тут где автомат там разобрать, я не знаю, ну что-нибудь. Я один в блинчике, все там на занятия там на эти ходят. Я в блинчике с этой палкой. типа через капельки, видала, Видал, говорит, четырех заряд. Они все убирали. Закрывать мешает? Да, мы лестницу. Все было хорошо красиво, все в обоях, пол ровненький, покрашенный. А потом наряду прилетел, вот перед порогом вот, такие, вот такая вот махина залетела во двор. И стала протекать, тут текло, кошмар. Тут а, ручьями я не успевала, все. Как только дождь, и все, катастрофа. Саша мой после двух ранений дома вот он мне профиль ну, помогал. Он потолок мне сделал. Потому что потолок был страшный, все в потеках. А слава сказал, я вот это, а потом начну внутри ремонт делать. Пообещал сестре моей там остаток же, я вернусь, я обязательно вернусь. Мы его ждем. Сестра моя ждет. Мы все ждем. маска миллион там в посадках. Ой, ну нафиг. Стресс даже сравнивать не те. Выдали один сухпайок на всю неделю, еще хватит. Тут хотя бы кормят. Да. В общем, достаточно вкусно. Очень даже вкусно. так работа несложная, легкая достаточно. И хорошо для мышц. Двигаешься много, часто. В общем, даже приятно. Особенно вот с краской вот так вот работает залипательная вот так будет работать. Посадки идут куда подальше. Я лучше тут поработаю. Здесь что-то и работает на благо. Не что там будет сидеть? Нет? Мабуть, чувствувати себе на курортах. Дуже повідомлення. Пришов віддати. Вітаю, друзі! Ви мене вже неодноразово бачили. Мій позивний дацик. Я боєць третьої штурмової. Бригади, яка виконує завдання на найлютіших ділянках фронту. І прямо зараз також. Є крутий варіант, як нам цьому допомогти. Обирай звання. Та просто зараз ставай спеціальним спонсором нашого ютуб каналу. Підтримай бригаду та отримай від нас особливі плюшки. Тим паче, нещодавно ми додали аж два нових звання: який профіт, бонуси від спеціальних пакетів зі смайлами, до квитків на двіж, офігенного мерчу і саме головне наближення нашої перемоги. Ставай спонсором ліквідації окупантів на нашій землі. Чути? Давай навіж. Вы знаете, я, я в шоке. У меня такое происходит. Вот я чего не ожидаю, оно прихода, а то, что я ожидаю, то он не мая. Я так хочу, чтобы мой сын, который без вести пропал, я так хочу, чтобы он домой вернулся, чтобы с ним все было хорошо. Один воюет, один пропал без вести, я с ума схожу просто, просто схожу с ума. Особенно мне вечера, ночи я не знаю, у меня сын мой перед глазами стоит и все. Вот единственный остался после ранения. Вот он мне и помогает, больше никому. я думаю, все как бы, раз Бог, все будет нормально. Ну мы как-никак все-таки, сейчас у него надо просто соси, соседи к друг другу. Соседи так не поступают, как бы своя сказал свою точку зрения. В работал. Раз. И разнорабочими, и это. Вся там Чему -то только не научишься. Меня это не пугает. Как тяжелая работа. Мне кажется, в первую очередь экономическое и политическое развитие как никак все-таки. На этой платформе, наверное, в первую очередь. Понятное дело, что Украина ближе тянется к Европе, и там, взгляды, может быть, что-то не нравится в России, но мне кажется, чуть-чуть не ну, так же бы надо друг друга слышать. Наверное, так как-то. Ну, как минимум. Ну, если объективно смотреть. Все хотели независимости. Те республики, которые вышли из состава, да, допустим, СНГ, Советского Союза. Кто-то начал развиваться в своем направлении, отходя от каких-то там традиционных ценностей и тому подобное. Кто-то нет, кто-то все в поисках себя. Ну, я предлагаю, наверное, экономическое и политическое развитие. Вот такая позиция моя. Дело не во власти, мне кажется. Дело, мне кажется, в каких-то компромиссах каких-то действительно с друг другом в первую очередь. И в понимании, и как бы, чтобы мы действительно могли слышать друг друга. Мне кажется, только вот в этом понятно дело, что у каждого свои амбиции, там, интересы и тому подобное. Но не без этого. Если объективно, то понятно дело, что будет тяжело. Но если мы действительно хотим какой-то союз между нами, или экономическое политическое развитие, стараться на все вместе. И время расставить свои точки. Ну вот, mm -hmm. я крашу, мне кажется, это yeah. уже первые такие шесть. Просто я не знаю, мне кажется, это в первую очередь с двух сторон должно как бы исходить желание. Когда одни не хотят, а другие пытаются как бы наладить, но это mm -hmm. тяжело будет сделать. А так, конечно, мне кажется, надо сесть в первую очередь за стол и уже как-то начать беседу хотя бы как -то. Наверное, так. Я не могу я ошибаться. Я думаю, мы договоримся при, при, обоюдном желании. Мам, чтобы это желание возникло и было. Есть, есть, есть. Я вот узнал, что скоро будет концерт в поддержку нового альбома FPS. Всем рекомендую прийти на него. Я бы и сам пришел, да вот только в плену сижу. Хоть на стриминг-сервисах послушаю. Бог с Бог нас любит. തന്നെ <laughs> നിലവിൽ Получилось, что третья штурмовая предложили помощь. Ну, я очень благодарна. Очень благодарна. Я не ожидала просто, что мне такую помощь окажут. Одному,